Все началось с кино. Ой, подождите. Слушайте, можно потише. Ну что я могу уже поделать-то? Во всех инициальных системах, а что-то скорость света в вакууме. Говорю, скорость света в вакууме является... Ой, скорость света в вакууме... Я бы кому-то политик надавала отсюда проваливать отсюда со скоростью света. А мы сейчас сыграем с вами лучшую нашу песню. Ой, пардон, еще раз, пожалуйста. Ну нафиг. Пожалуйста, что вам? Чего? Орхидею? Черную? Чего? Говорю. Ой, не могу я. Валера, иди сюда сексом заниматься. Ну что, Виолетта, давай. Давай, ну что ты? Ой, не могу, ну Виолетта, ну блин. Ой, ну какой там еще нафиг секс?